Приветствую вас, бандитосы. Пришла посылка. 656 грамм. Заплатив за нее 45 гривень. Вот это приятно. Умеют же отправлять за 45 гривень. И кто скажет, там, что она невелика, необъемна. Я скажу, что мне отправляют, например, до 5-7 килограмм ящик. С платами, там, например. Он обширный, великий такой. И тоже может быть цена 45 гривень, 55 гривень. В мир люди же отправлять, сделать приятным покупателю. Сейчас мы откроем эту посылку и посмотрим, что там есть. Так, все открываем вместе, да? Чтобы не журиться. Так, тут а... телефон аккуратно надо, чтобы некоторые не бачили. Опа, все. Дальше, по идее, думаю, проще. Гляньте, как хорошо упаковано. Просто замечательно. Мозаика еще не сложена. Вот пакетик. Здесь мы уже видим платы. Вот еще разные вещи. Ладно, пакет мы уже жалеть не будем. Говорится. Время идет, а время деньги. Вот, видимо, уже детальки здесь. Хорошие. Вот запах такой дымом, каким-то сигаретным, чешу. І що тут у нас є? Так, заплатив я за цю, за це все вроді би 100 гривень. Чи 90 гривень. Ну, щось такого, 100, 100 гривень чи 90 гривень. І що у нас тут от є? Отака от платка. От отака от, платка. Вот. Так, який год? Хто вгадає год? Безгода Фигня, значит Так, вот такая платка Ну, короче, платки не очень, я такие бачу Сильно, наверное, не предъявлялся Там до плат Вот такие штучки Импортная позолотка Так, вот такие вот такая Катрич, чешуйки -то тоже что -то на катрич похоже. Лампа. И вот такие штуки. Да, так они по Я думаю, есть посеребрение на них. Не... не. Нема пару герконов. И вот такая ерунда. Короче, что я переплатил. Переплатил я это. Так расстроен, как будто слепый дал. А вот есть еще зелена, но толстая. Ну я сейчас гляну, не может быть, что я столько заплатил. Гляну, сколько я за на него заплатил. Да, заплатил я за это 90 гривень плюс доставка 45. Ну попадос доступ, мне кажется. Может на гирконах отобью, а может и навряд ли. Вот эти штучки. Поставьте хоть лайк, а может хоть на видео будет пару просмотров убить мою раненую душу. Заходите на аукцион Виолити, я покупаю там вот такие вещи. Будьте с нами, делайте ветер.